Вот просится, требует. Пустите меня. Она, правда, кричать не может, рот открывает. Но так может часами. Часами туда-сюда, туда-сюда. Ну, это еще она скромно. Вот. Сейчас наверх может залезть, лапами будет стучать по стеклу. А я ей говорю. О, неужели звук появился? Зайти хочет. А я не пускаю, уже не пускаю час. Только выйдет с двери, сразу сюда в окно и начинает стучаться, требовать. А я говорю, я тебя выпускаю для того, чтобы ты поняла, что на улице надо срать, а не в доме. Все окна грязнючие, ужас. Вон там до самого верха, вот это все внутри испачкано. Это не снаружи. Испачкано внутри. Вот требует, а я не пускаю. Вот так. Вот так стучит, стучит. Ну давай наверх залазь. До самого верха залазит. Она маленькая, бестолковая, не понимает, почему ее не пускают. А я хочу, чтобы она поняла, взрослые кошки приходят, они знают, почему их я могу не пустить. Эта бестолкуха не понимает. Да неужели? Да неужели? Орать научилась. Ну, давай лезь наверх. Продемонстрируй, как ты умеешь. Акробатические номера. Вот так вот стучимся мы. Так хочу, чтобы она наверх залезла. Показала. Нет, не лезет. А и у нее там эти перекладинки на окнах есть. Она по ним раз до самого верха поднимается. А еще там огрызается. Гудит. Какая-то кошка подошла с улицы. Еще одна. Плохо видно эту кошку вторую. Я хочу вторую кошку показать, а у меня здесь отражается вся комната, но только ту кошку не видно. Вон она сидит. Ай. Чего, киса? Нет, отражается комната, а киску не видно. Давай наверх, поднимайся, а что ты? Ну вот она боится. Я вот из-за этого пускаю, что она боится этих кошек, они ее обижают. Ну стоит куда какать, она какает мне под диван. Я поэтому ее наказываю. Пусть как хочет. Ну, хотя бы до нее доходит, что она более-менее в безопасности вот здесь между окнами. Другие кошки, даже если сидят, но только с той стороны. Плохо видно эту кошечку вторую. Опа! Я не ушла, я тут, я только за цветочек спряталась, да? Вот я ее, когда на улицу вывожу, беру на руки и к дверям подхожу, она вот так же рычит на меня. Звуками мне дает понять, что я не хочу на улицу. Ну ладно, все. Себя защищает.
Ладно, все, выключаю. Пусть сидит еще. Да, я сейчас эту кошку вторую шугну, чтобы ей спокойно здесь было сидеть. Все, целую всех, пока. Жди, моя красавица, когда до тебя дойдет, куда какать, тогда я тебя пущу.